Это ж какой-то это какой-то парень отсылочный. Он типа во всех частях вроде игры есть. Вот. Сука, стой! Стой, блядь! Отсылка, блядь, галимая! Нет! Сука, блядь, ты отсылка ебучая. Если я тебя сейчас ёбну, тебя не будет в Скайриме. Понял, пидор, блядь? Стой нахуй. Я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт. Я люблю Майнкрафт. Эй, Майнкрафт лучше, чем вы все вместе. Майнкрафт трахал всех вас в тесте. Я... Бля, ну что за пиздец, Ну ты напять заебал. по песне поприятнее. В общем, скинь еще раз телегу мою в чат с собакой Спиксман, если не сложно. Ёбаный И не рот-то, забывай блядь, а. меня, я еще не раз залечу. Бля, работяги, скиньте сами, пожалуйста, я прошу вас. Я уже устал, блядь, это кидать. О, бля, какой тайминг я словил, ебанутый, блядь. Эй, бля, пиздец. Че за хуйня? Реально тайминг словил, пиздец, смотрите. Поставил на паузу, нахуй. В этот раз... Даже папичу дали эту футболку, а у меня до сих пор этой футболки нет. Ай, блядь, Twitch. Дайте мне такую футболку. Это самая новая серия, партия. У меня старая, а это самая пиздатая. Это последняя. Спланированное все. Вот так-то лучше. Нормально. Как... Только пепел Он немножко же из дома не выходит. Как ему вообще эту футболку дали? посыпался. Батяня. Наконец-то стрим без дерьма. Почему даже? Ну потому что он из дома не выходит, как и я, ёбаный рот. Нормально. Пойдем? Пошли. Куда? Во двор? Туда, да. А чё Серьезно? нет? Ну а чё, тут же... Ты сдохнуть Всё хочешь, равно до тварь, Ленинца мы блядь? вряд ли дойдем. Пострижися, Макс, пострижися. Что-то И по тут 5 как-то к не кидай. опасно. Ведь по пичу то 15 к кидал. Папич пизже, потому что. Щи, да? Да ты че, дурак, блядь? Рафландуля, рафландуля, Конченый. рафландуля. А вы еще сомневались, да? Ты сдохнуть хочешь, тварь, блядь? Тихо. Привет, бро. Подняла сегодня деньги на сосичлен.ру. Вводи код еблань и получи нихуя. Ух ты. Так когда ты это самое на моем сайте поиграешь уже, блядь? Алло, любовь моя. Это ты у кого там поиграла на сайте, не понял? А у меня еще не поиграла на сайте. Что за хуйня? Вдруг тут собаки, блин, сейчас загрызут нас. На самом деле, я в последнее время так хочу ебаться, это просто пиздец. Я бы выебал вот эту кубическую телку прямо сейчас. Я не знаю, что со мной происходит, но я вспоминаю себя в 16 лет. Я смотрел на девушек и такой, эй, ладно, лучше подрачу, блядь. Это не аниме, это не Мику Хасуне, лучше подрачу. А сейчас, я не знаю, я смотрю на жирных женщин и, блядь, у меня в голове, блядь, ну может хотя бы она мне даст. Да-да, братан, жиза нахуй. Уже 20 лет мне нахуй так сижу. Я расскажу одну тайну, чуваки, чтобы хоть одна телка вам дала. Да похуй вообще, телки даже сами подкатывают, блядь. Вот такое в жизни бывает. Прикиньте, вам даже шары подкатывать не надо. Вы просто пришли, сели, блядь. Они сами даже подходят. Это вообще нормально. Но, понимаете, есть одна проблема. Для того, чтобы одна телка вам дала, Ты нужно сдохнуть хотя бы хочешь, на тварь, улицу блядь? выйти, блядь. Но это пиздец неподъемная Вова, хуйня. Ну ёбаный ты рот. Это прям, Посмотри ну реально литературу неподъемное ТР дерьмо. 66 цари. Прям, ну реально, не, вот это вот невозможно. То есть даже к телкам проще подойти, сказать здравствуйте или привет, чем, блядь, из дома выйти. Ну серьезно. Только, блядь, не это самое. Лучше реально из дома выходите, потому что будете потом в 20 лет, как и я, еблан. Только вы не стример. Вам-то не прилетит успехман и не сдонатит деньги, понимаете? Потом будете так сидеть такой, блядь, Ты что делать? сдохнуть хочешь, тварь, А блядь? ничего уже. Подскажи-ка свой сайт еще разок. Зайду прямо сейчас и всем советую. Точка с запятой. Мой сайт собака br4t Ты сдохнуть I, хочешь, тварь, блядь? C, нет, не Привет, CS, как дела? H, Вот K, тебе I, N. напокушаться. Директ там есть, вот туда. Носать член можно. Такая, hello. Та-та-та-та-та. Такая берешь, пишешь. Блядь, были 3 телки, короче, которые... Блять, не поверите, 3 телки, которые скинули, знаете, анкету, блядь, целую, по своим параметрам. Я вообще в ахуе сидел. Я такой сижу, такой думаю, блядь, это вообще нормальная хуйня? И я сижу, читаю, так, размер груди, так, размер, что там еще, так-то такой рост, там, понял, такой цвет глаз. Думаю, ой-ой, бать, вес даже скинули, я думаю, ебануться, блядь. Такой сидишь, такой анкета, так не очень, такой, знаете, как это...
на ебаном Тиндере или Баду, где там так с вичами все происходит, типа. Ну вы поняли. Реклама. Ежедневный анонизм укрепляет организм, если что. Я за здоровый образ жизни, поэтому я дрочу каждый день, чтобы укреплять организм. Да, чего-то такого нету. Есть побочка от того, чтобы каждый день дрочить. Потом пипка не встает в нужные моменты. Понимаете? Это как рутина становится. Нельзя дрочить каждый день, чуваки. Просто вот советую. Сделайте перерыв, блядь, ну хотя бы... Ну дней на 5. Вот делайте перерыв. И у вас опять так... Пу, ебать. И вы такой, нихуя себе. Как первый раз, ебаный рот. Запускай процессор. Я понимаю, это очень сложно, ребят. Это очень сложно сделать. Но попробуйте. А я реально отвечаю. Вот так садитесь такие. Сегодня... нет, не сегодня. Сегодня специально телефон забыл, чтобы нельзя было из ванны выходить. Что-то выходит. Здесь должен был быть панчлайн. Спасибо, Вов. Но я слишком Привет, как бездарный. дела? Вот тебе на покушать. Спасибо. Да я не голодаю, как бы. Все норм. Вот тихо. Я люблю Да, Майнкрафт, я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт. Опять на Майнкрафт попал. Я люблю Майнкрафт. Я люблю Майнкрафт. О, спасибо. Эй, Майнкрафт лучше, чем вы все вместе. Майнкрафт. Сейчас будет комплимент. Внимание, Здесь внимание, я- внимание, внимание. Комплимент. Пошел. Вы с папичем по-своему крутые, а в сумме вам одинаково примерно заданил. Мой телеграм-друзья Можно брать и собака обмазываться, Спиксман. реально. Круто. Где можно брать реально и обмазываться. Понимаете? You understand? Олды здесь? Олды здесь. Все понял. Так вот. Вакала-бабака. Вакала-баб, блядь, ёб твою мать. Короче, спасибо за донат, только я не голодаю. Ой. А я Дима. Сука, блядь. А я на двойку тогда. А я Дима, блядь. Поддержит в курсе. На самом деле у меня... Короче, мне реклама пиццы пишет. Брать пиццу, нет? В плане того, чтобы, ну, заказывали бы по промокоду или нет? Вот ответьте мне. Я вот просто, ну, не хочу брать, потому что думаю, ну, это хуйня какая-то беспонтовая. Ты сдохнуть хочешь, тварь, блядь? Все рулетки хуйня. Стартер пак в Майнкрафте вот годнота. Вор. Манимейкер, спасибо. Я вот, кстати, заметил, что если один чувак дохуя донатит, то ой, все такие, бля, ух, сука, ну я тоже сейчас что-то вкину, блядь. А это Ты так не должно сдохнуть хочешь, работать. тварь, блядь? Не должен один человек кидать такие ебанутые суммы. Вова, это Понимаете? пиздец. А, что? Мой класс проходит по ебучей геометрии теорему Флеса. И, сука, сегодня на уроке меня училка спросила, а я ей ответил теорема Фаллоса. Теорема Фаллоса, блядь. А ты многочлен Ты давно сдохнуть проходил? хочешь, Не тварь, ржал, блядь? наверное, блядь. Еще раз А, привет член. Багасам. И сама гону. И до зетра сливы. Жди. Все, жду, понял. Я чувствую, что у меня признан свободен. Да тут Да, я только, прочекаю. блядь. Багосы, ебаный рот. Это кто? Это Гвин? Не похож вроде на Гвина. Да господи, что Это Кейк, блядь. Почему в VR-игре такие лестницы, блин? Да, ой, нет! Спасибо большое за подписку. Бля, подожди, а чё так мало? Ничего не понял, чё, охуел, что ли? Это во-первых. Во-вторых, вот такой хуйни, я, блядь, 100% готов сказать, мне дохуище пишет до сих пор, такой хуйни, блядь, вообще никогда в жизни на стриме не будет. Вообще ни разу, блядь. Я очень жалею, что париматч взял, потому что там, блядь, сверху все-таки было казино. Ебанутая хуйня. Но неужели кто-то верит, что, блядь, стримерам действительно, блядь, не подкручивают? Ну вот прям, ну реально. Кто-то в это верит? Прям реально честно пришла, честно, блядь, по КД выигрывает? Да камон, если все выигрывать будут, блядь, то на чем будет казино рекламу брать? Это первое. А на чем казино будет вообще, ну, содержать себя? Никакой, ни один сайт, ни один, блядь, не работает себе в убыток. Ни один. Единственный, блядь, компания, которая я знаю, которая работает себе в убыток. Вы сейчас ее с первого раза назовете, если я сейчас скажу. Ну вот назовите мне ее. Это единственная хуйня, которая реально работает себе в убыток. Кто это?
Нет, это не париматч и не 1xbet, дураки, блядь. Это PlayStation. PlayStation нихуя не зарабатывает на своих консолях. Они зарабатывают на играх, чуваки. Вот так. Не, я думала, вообще-то больше будет. Так ладно, хуйня. Давайте откроем. Да, понимаю, что придется бежать, но я ему хотя бы... Apple? Ты чё, блядь, серьезно думаешь, что Apple себестоимости телефона отдает? Ты чё, дурак, блядь? Любой Xiaomi пизже выглядит, чем этот iPhone ёбаный. Открою. Да, я тебя... Сейчас опять ты начнешь ныть, что я тебя толкаю. Что происходит? Что это за игра? Path of Exile опять этот? Я просто не разбираюсь в таких играх. За шо, Ебать, блядь? за Лол, шо? Ты тварь! Короче, понятно, нормально с ментами говоришь, бля, поговорить надо отойти. Все идиоты, блядь, стоят, законов не знают, блядь. Давай, выпусти Ну меня с что, блядь, клетки, погонам блядь. сидеть, Иди, блядь. кстати, пошли, блядь, черт, за углом, Ну, блядь, потом вылетим. удивляются, почему их хуями кроют. Я Потому тебе, что блядь, там нихуя спыру, нет. блядь, фуражку тебе снесу, блядь, с вертушки, понял, лол, блядь, черт, блядь, ебаный, блядь, выебу нахуй, блядь, сука, мать твоя ебаная, салава ебаная, Оп, пидор. оп, улетел. Оскорбление родителей, блядь, тут нельзя так делать. Но, в принципе, красиво. Ебать, конверсы, думал, я не замечу. Ну, блядь, ебаный, сука, нахуй, пидор, блядь, иди нахуй. Уебище ебаное. Ну и хули айфоны покупаешь. Блять, ну если я приду с Xiaomi вот так вот, куда-нибудь, например, на Игромир, кто-нибудь скажет, что я стример какой-то? А если я приду вот так, нахуй, а? Вот если я вот так приду, ну все поймут, блять, ну это же какой-то, по-любому какой-то охуевший челик, блять, ну. Да еще и 10S, ну ебаный рот, по-любому пиздатый там вообще нереально. И вот так вот. Поняли, да? Все оно так и работает, чуваки. Оно все так и работает. Почему его взял? Да хуй знает, он престижно выглядит, чуваки, серьезно. Он реально выглядит пиздато. Ну не знаю телефона, чтобы вот прям выглядел премиально как-то. Вот, ну ни одного. Самсунги, ну Самсунги вот, кстати, они тоже пиздато выглядят. Вот это две компании, которые пиздато делают. Все. Но просто остальные, например, там, сука, какой-то вот... Вот ты просто смотришь сюда, да, вот эту дырочку, блядь, куда провод надо вставлять. Ты понимаешь, ебанись, да она же реально, вот, ну, вот эта дырочка, вот реально, вот эта разработка этой дырочки стоит, ну 1010, понимаете? Только вот, оно, вот эта кнопочка, вот, блядь, это которая вот, оно вот, ты его включаешь, оно так, трынь, вот прям, вот оно щелкает даже. Оно реально стоит 10 тысяч. Ну, камера тут хуйня, конечно. Ты сдохнуть хочешь, тварь, блядь? И штора ебучая. Жили Все остальное были не две стоит бабуси, своих денег. Ебали злые гуси, бобры не воняют, а пахнут хыс, смешно бэбэлэ гыбля, ебать, на кнопке написано проебаться сна. Ты будешь на Игромире? Да, Ты наверное, в сдохнуть субботу, хочешь, чуваки. тварь, Я блядь? не хочу вам говорить, Ты что будешь я там... на Игромире. Я не хочу пиздеть, когда я там буду точно. Но вот как попадет, чуваки, не хочу сказать. Вот я могу, может, я и не приду вообще туда. Вот так как-то. Поэтому, если вы покупаете билет, то не из-за меня точно. Потому что, чтобы не было, как было с Ивангаем. Он сказал, что он будет где-то, блядь, и туда не приехал. И люди билеты купили, ждали его, блядь, а он, сука, там не появился вообще. И типа, ну что это за хуйня? То же самое и здесь. Если вы берете, блядь, билетик, то просто, чтобы посмотреть на игрушки. А я чисто побочка ебаная. Я, кстати, думаю, на эти деньги, которые сейчас рекламу вот эту вот нам однодневную заебашили, надо, короче, что-то, блядь, разыграть там. Но я не придумал как. Я реально не придумал, как это разыгрывать и что надо разыграть. PlayStation я с собой туда не потащу. Это сразу минус, чуваки. Так вот, все. Смотри ты донаты. Ну куда, что? Жили-были две бабуси, Вова, это пиздец, все рулетки хуйня. Куда, какой? Купи себе машину, блять, алло. Денег хватает, чтобы вам что-нибудь разыграть. Единственное, что я долбоеб, и все вот эти вот розыгрыши, которые я проводил по играм, блять. Ну нахуя эти игры-то в 2К18? Надо же что-то серьезное в шапку вешать. Плойка вот скоро будет, например, не хочу пиздеть.
плойку там, к примеру. Я вот думаю, что? Я думаю, пойти купить AirPods и там что-то на Игромире разыграть. Я думаю, нормальная тема будет. Только я не знаю, как разыграть. PS немного весит. Я что, блядь, с этой коробкой буду по Игромиру ходить? Ты что, дурак? Айподы. Вот айподы я хотел разыграть, но айподы не актуально вообще. Я думаю, наушники будут полезнее, чем айподы. Никто айподом пользоваться не будет. Я сам уже посидел. Вон он у меня постоянно на зарядке подключен. И постоянно к нему колонки подключены. Это максимальное его использование. Поэтому я думаю, я реально какие-нибудь наушники куплю. AirPods. Ты сдохнуть хочешь, тварь, блядь? Будешь на следующем Игромире. Хочу косплей заебашить. Но если ты не Реева. сдохнешь от передоза, бля, я там, наверное, с косплеершу и выебу, да? Там, наверное, толчки какие-то странные, там нельзя будет за угол отойти. Но у меня всегда была эта мечта выебать косплеершу какую-нибудь, чуваки. Ну вы скажите, у кого ее не было, начнем с этого. Ну, нормальную имею в виду косплеершу, да, к примеру. Так что вот, не знаю, на следующем буду. Возможно, вкусы поменяются, ты такая, фу, Игромир хуйня, и все, и не пойдешь. Все, смотрю дальше, не мешайте. Гоп, стоп, ты отказала в ласке мне. Иванес. Я тебя кикну нахуй сейчас и пизды в Томске дам нахуй. Сыны блядей нахуй. Ты как общаешься, блядь? Пошел нахуй отсюда, блядь. Почему так легко? Пошел нахуй отсюда, блядь. А что случилось? Как он общается, блядь, долбоеб нахуй. А что он сделал? Кто? Козел ебаный. Ты его зовешь, блядь, он нахуй орет, блядь. У мисс Бананы немножко другие косплеи. У нее косплей с членами во рту. А так, да, неплохо, согласен. Пизду, пошел нахуй. Столько мотает света, блин. Поехали домой. Тебя дома никто не ждет. Ну вот и все, никто не ждет. Гитлера тоже никто не ждал в Москве. Вот и все, он пришел, блядь. И сейчас вон у власти, ёпта. Нихуя, чё выдал? Все, I'll be back with мощатка. Ты сравнил. 1,5 миллиарда сперматозоидов, сдохнуть ребят. хочешь, 1,5 тварь? миллиарда других. А твоя пизда, ёбаная ты женщина, а только одного пускает, ты представляешь? 1,5 миллиарда и пускает только одного. Ебанешься, блядь. Других. Пиздец, следующим, вот это я проебалась. Да и ладно, чё, блядь, мы тут все быдло необразованные. Людей. 1,5 миллиарда. И вы единственный из 1,5 миллиардов, кто выжил. Да в смысле, блядь, это ж не значит, что там 1,5 миллиарда детей летят просто. Чё ты несешь? Не значит, что там 1,5 миллиарда сейчас ей залетят в яйцеклетку, и там 1,5 миллиарда реально родится, блядь. Что за говно? Единственный, кто родился. Единственный, кто попал вообще, кто имеет право на жизнь, понимаете? Ну, философский какой-то вариант. Если бы не вот эта нога на фоне, я бы, может быть, даже поверил чуточку. Самый выигрышный. Самый лучший. Вот это просто поймите, осознайте. Ты сдохнуть хочешь, тварь, блядь? Рассказываю, как это А работает. какого числа на Игромире будешь? Да не знаю я, только что же ответил. Ты что, рофлишь, блядь? Вот тем, кто смотрит перезалив вот этого видоса, блядь. Ну вы понимаете, да, с кем работаю? У меня уже в донатах хуйню какую-то несут. Это вообще дичь. Только что вы думали, что чат додики? Не, нихуя. Еще и донатеры додики. Это первое. Второе. Женская пизда. Она, как бы вам сказать, такая... Ну, она, короче, знаете, у них там это микрофлора, вот эта хуйня. Ты когда в нее туда кончаешь, они умирают там внутри, понимаете? Но, блядь, их потому и много, понимаете? Потому что женская пизда, вот, она убивает нахуй сперматозоиды. Сразу, моментально. Понимаете, о чем я говорю? Поэтому вот один туда залетает такой. Все, дальше триггер срабатывает. Все, нельзя больше одному войти в дверь. Все. Это, знаете, это как в GTA-шке, когда ты один туда зашел и хату за собой закрыл, все, пиздец. Никто не зайдет. Это я рассказываю, это так и есть.
А вы думали, чё, блядь, с дыркой ходить очень тяжело, чуваки, вы понимаете? Там всякая бяка залетает туда, пыль, блядь, вонючий воздух какой-нибудь, все туда залетает. Поэтому там нужно вот все, чтобы вот это говно всякое оттуда выходило. Понимаете, да? Админ. Но представим, что админ это просто сосед, блядь. И вы как бы двойняшки с одной хуйни залетели, типа у вашей мамы живот гигантский, она двоих высрала. Но типа, ладно, бывает же такое в жизни. Но не все сервера администрируются, понимаете, о чем я? Гулейшн. Тут никого нет, он какая девчонка носит. Не замучу я ни с кем, я спать пошел. Опа, это он? А чё он на себя... Ты сдохнуть хочешь, тварь? Кто-то постарался, когда... Да я проебал, блядь. Так не знаю, я не знаю, на когда я буду. Ну реально не знаю. Ну, бля, ладно, попробуйте на Ты субботу. сдохнуть хочешь, тварь, блядь? Это ты уже сказал, какой число? Привет, а ты уже и сказал, какого числа на Игромире будешь? Отъебитесь от меня. Почему они так похожи, я не понимаю. Меня делал. Вот прям так тепло на душе. Это повтор стрима драмы, только за 2016 год. Я вам ставлю просто почку, что так оно и есть. По превьюшке не понял просто. Так, посмотрим, Тут даже шутка не в том, что это девушка или парень. Просто это типа он, но в 2016. Дело мамки. На работе? Откуда она на работе-то? Она умерла. Понятно. Ты сдохнуть хочешь, тварь, блядь? А ты шаришь. Конечно, шарю, братан. Я ж только ебал тёлок. А как ты это сделал? Ой, господи, боже мой. О, боже мой. Подожди, куда надо Видно что-то. А он громкий еще, блядь. Нет? Тогда окей. Ребят, давайте пропачим где-нибудь в другом месте. Я хоть в Амстердаме, не все равно. Так. Ты сдохнуть хочешь, тварь, блядь? На Игромир даже билеты по 7 ебаных тысяч раскупили. Ну все, не пойдете. Ты сдохнуть хочешь, тварь, блядь? Если будешь в субботу, отсосу. Ты сдохнуть хочешь, тварь, блядь? Да вы профессор гинекологии. Да, я. Мне всю ПР-ду вагины, я 30 лет жил без истины. Алюминь. Да не за что, брат, обращайся. Обращайся, я могу еще столько советов дать, пиздец. Я могу даже дать совет, как своей тёлке сиськи увеличить. Просто нереально. Тупо не вопрос. Тупо не вопрос. Давай. Есть одна побочка, пацаны. Очень серьезная. То есть это надо ставить ва-банк, блядь, получается. Как? Рассказываю. Берете в аптеку, идете. Покупаете там женские гормоны ебучие. Ты да? сдохнуть Как у хочешь, них там, тварь, блядь, блядь? называется-то, ебанешься, блядь, у Если нас. наушники разыгрывать, то лучше Мейзу попь. Да никакие мейзупопи, ебаный рот. Так вот, женские гормоны ей пичкаете, да? Но параллельно, как бы, вы ее берете и в зал нахуй хуярите, потому что она потом жирная хуйня станет, если она не будет ничем заниматься. В итоге, молочные железы, да, это феромоны там, все. Они развиваются от феромонов. Чем больше феромонов, тем больше сиськи растут, соответственно. Понимаете, о чем я, да? Значит, почему я так говорю? Потому что любой трап, который вы сейчас знаете, на двачах, где угодно с хуем, он просто, блядь, где-то в 14 начал пить эту хуйню. И у него отросли сиськи. У мужика реально можно сделать сиськи, если пить женские гормоны. Все. Феромоны, блядь, или что там, я не знаю. Похуй. Да. Короче, берете и хуйню эту подсыпаете, блядь, и в зал ее гоняете. Все нормально. Грудь такая вот, опа, становится, ебанетесь. Но отвечаю, где-то через 2,5 годика без перерывного питания женскими гормонами и сиськи на размер точно увеличатся. Бля, буду. Я хуйню не несу. Со мной очень много женщин спорило по этому поводу, блядь. Но кто профессор-то, я или кто? У кого онлайн-то такой гигантский? У меня или у вас? Ясен хуй, я больше всего знаю. Меня ж потому что я тупой не смотрели бы, ну. Я надеюсь, по крайней мере. Жратвы сейчас привезут, блядь! Жратва! Жратва, блядь! Перезабудился чуть. Я перезабудился просто от голоса сексуальной кассирши по телефону. Вот я и так вот обрадовался, что иду привезут. И можете, кстати, ее пивасом тоже поить. Хотя нет, от пиваса только пузо вырастает. Но пивас это... Какие гормоны?
Бабам нельзя жрать женские гормоны. Кто тебе, блядь, сказал? Кто тебе сказал, что бабам нельзя жрать женские гормоны, блядь? Я ж тебе еще раз говорю. Трапы жрут, и у них сиськи отрастают. Ты думаешь, им вообще не похуй, можно или нельзя, блядь? Им вообще до пизды. Они стали и начали жрать. Все. Ты сдохнуть хочешь? Ты так и скажи, я не хочу себе большие сиськи. Ты Все, лучше вопросов советую нет. чату, как свои сиськи уменьшить. Тут 90% жирных школьников. Ну, я и говорю, в зал ходить. Чё? Есть такая хуйня, как же ее, когда жир откачивают. Я не помню. То ли, блядь, что-то путаю. Одно из них рак, другое из них откачивание жира. То ли лейкемия, то ли липосакция, не помню. Путаю постоянно. Так что, ну, я вам желаю, конечно, и того, но что-то одно желательно выбрать. Видимо, липосакция. Пиздец, главное сейчас как бы как Кобзон не отъехать, а то тоже рака пожелал, и все, и пиздец, и сдохну сам. Стоять, не подходи. Сдохнуть хочешь, тварь, блядь? Привет, хочу тебе. Он, руку кстати, подать неплохо на игре, пожил, он же какого дохуя. числа ты там будешь? Не смешно, отвалите. Етитька, ну что, ну как? Я уже все VR поиграли, а я, блядь, до сих пор не поиграл. $22 меньше, чем... 22! 22 рубля! Куда так, блядь, кидать? Понял? Вот это реакшн, very good. Где этот успехман? Вот туда лети. Вот. Там чувак за 22 рубля реагирует, ебанешься как. А тут тебе спасибо сказали. Ты шо, Спасибо блядь? большое. Пусть обнимает не меня, но помнит все равно. О, Максим. И пусть случайно моё Максим, имя здесь? вслух Ты сдохнуть хочешь, тварь, блядь? Женские И гормоны пусть это эстрогены. молчит. Да мне похуй, феромоны, эстрогены, что вообще всё же похуй. помнит. Я просто дал совет, пейте и все. А за Но если окном сдохнете, я не сжигает виноват. фонари, проклятый дождь. Мой нежный мальчик, ты прости меня. Так, понятно, что-то гейское. Я такое не слушаю. Так, понял. Дальше. Слушай, ты! Да, да! Пик! Заткнись и слушай, ты! Да, Нихуя себе. да! Все, идите нахуй. Нихуя там разряд женский, блядь, я что-то подохуел.